Первая сработка. Ветер фигачит, вообще капец. Руки не достанешь из куртки. Егор первый будет проверять сейчас. Все поставили. Где-то карась, где-то плотва. Давайте смотреть. Что там смотал? Не знаю, холодно, капец. Смотала? Давай. Маленькая? Маленькая. Трудовые будни. Идем проверять. Утром шли, блядь, с фонариками. Вован фигачит, Сусанин. Ну вот здесь же должна где-то быть. Вон, смотри, одна открыта. Да это понятно. Вот открыто. Ребята, приехали на рыбалку, эту виллу просто как метет. Вы себе даже представить не можете. Не знаю, насколько передает эта камера. Ветер шумит. У меня, конечно, все закрыто. Сработки вот есть. Поставили. Даже не найдешь просто жерлицу. Поставили вот буквально 2 часа назад. Даже меньше, наверное, да, чем 2 часа. Нету. Пустая. Видите жерлицу? А она есть. Как в том кино, да? Ну, смотрите как. Видали? Одна пружина только торчит. А жерлица-то она, вот она. Видали? Видали, что тут? Только поставили. А уже, да, не видать, Егор? Ага. Жесть. Еще и вода там снизу. Так вот, пошире сделаем сейчас все. Пройдем. Вован, блядь. А то иначе вообще не найдем их, да, потом? Ага. А вот сработка. Смотрите, как выглядит сейчас примерно. Просто из-под снега один флаг. Думаю, будет видно. Может, там и щука есть даже. Что там, леска есть, Егор? Леска есть? Наверное, даже ветром, да? Конечно, такой ураган фигачит, блин, это капец. Килограмма 2, да? Пустая? Отмотал, так смотал, смотри. Идем такие, смотрим, ага, рыженький. Горит флаг. Думаю, наверное, рыба есть. Есть? Вот зараза. Че молчишь-то? Ну, размотал, да? Да, размотал. Давай вот это вставим здесь. Так. В траву утащил, смотри-ка, что. И вот прям вот четко в нее вставляешь, чтобы не искать потом. Так вот берешь примерно, оп. Чтобы не потерять. Столько-то не навалит все равно, да? Навалит, 50 сантиметров метр. обещали. Выпадется. Не навалится столько. Вот 2 сработки подряд. 3-й там Серега уже проверил. Пустая. Что тут, размотка есть? Да. Полная? Да. Давай, тащи. Тащи трофей. Папка. Опа! Ты видел, как она ее сразу? У луночки аккуратно, Егор. 5. Бля, вообще У красава. луночки аккуратно. Красава. Давай, Только она давай. что-то там куда-то пошла, бля. В траву, наверное. Натяжечку и у лунки аккуратно. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, смотри, как заворачивает. Хорошо. Ой-ой-ой. Леска плохая. Не спеши, не спеши. Нормально, нормально, тут хороший. О! Тухо. Вот. Ладонь примерно такая. Видали? О, какая, ребят. Еще сработка рядом. Пошли эту проверим тоже сразу, не выключая камеры. Я сейчас с ней сфоткаюсь, бля. Пошли, пошли, сейчас нафоткаемся, как положено. Это мамка была настоящая. Видел, он как подождет? Да, я. Тоже полная? Дай. Вообще лет. Все, руками раскопаю. Давай, детку, бери. Пустая, да? Не. Бревнышко прям чувствуется, да? Да нет, что-то Пустая, походу. идет.
Да ее. Не, легко. Траву завела и бросила. Может, она и была? Какая, блин, когда Ну, вот снаружи, такая вот, конечно, ребятки, Смотри, трофейная стужа. Да, дай покажу на камеру. Вот смотрите, еще одна сработка следом прям рядышком. Вот видно, как его погрызло. Видали? что, нормально? Думаю, будет видно. Да, вообще. Вообще огонь. Пузатенькая какая. Смотрите как. Вот это аппарат. Да? Видно, да? Полная размотка, еще одна вон там он горит. Последняя. Давай, Вовчик. Еще одну такую же Ты возьми. видел так как? О! Да вообще прям вот так нагибала. Вот так Ага, делал. вот так делала. Есть. Есть? Зацеп, блин. Был зацеп. Ну в травке, наверное, Нет, была. сейчас вот ничего нет. Был зацепик. В траву утащил, да и бросил. Да. Зараза. Вот зараза. Че, карась целый, нормально? Ну а кто вон ту потянет? Ну вон, вот чуть-чуть. Да, немного его коцка. Ну крупноватый карасик, ты чё? Ну да, карась крупный. Короче, ребят, вот такой вот улов получился. Не знаю, что там наснимал. Не могу сказать. Метет, посмотрите как. Вообще ничего не видно. Все походу заляпано там. В общем, ну трофейчик посмотрел, вроде нормально так. Сколько мы ее взвесили? 5400, да? 5400, короче, вот это здоровая. Ну и эти вот где-то килошка, вот чуть больше. Вот это где-то примерно полторундель, кило 200. Ну и это где-то полторундель. Такие вот, ребят, щуканы, 6 штучек на 4. Вот жгли костер сегодня целый день, сидели тут. Такая вот, ребят, получилась рыбалка. Не знаю, погода вообще не летная. В общем, думаю, скоро будет еще интереснее. Всем пока.